инвестиций. Мы уже с вами говорили о том, что вот на сегодняшний день у нас панели наши фотогальванические, это является реально самая до 2030 года самая актуальная инвестиция до 2030 года. То есть у нас есть еще 17 лет для того, чтобы серьезно поработать в этом направлении. Сделайте повторные запросы в Гугле, в Яндексе соберите информацию о других компаниях, о том, как они строят, сколько они всего строят, какие даты, где, в каких странах. Чем больше у вас будет эта информация, вот этого портфолио, тем более серьезнее будет ваша инвестиция. Обратите внимание, что у вас есть такой мощный инструмент, который касается длительного срока актуальности инвестиций, и при этом у нас при этом есть неизменная доходность, которая еще имеет потенциал роста. Да, вот э, доходность длительная более 20% для, инвести... для инвесторов это очень большая доходность. Лучший фонд мира Berkshire Harfway Ворона Баффета, такой фонд, он дает с 1968 года доходность 26% годовых Понимаете, это самый богатый, самый большой фонд в мире. А у нас гарантировано 20%. То есть, представляете, да, ситуация? Вот это. Это, соответственно, очень хорошее инвестиционное предложение. Огромное количество денег на это можно привлечь. Моральная составляющая для защиты окружающей среды. У меня еще будет продолжение да, о том, как тоже можно продавать вот эту вот инвестицию. Я немножко расскажу о втором типе мероприятий, которые мы можем организовать для инвесторов. Но вот здесь важна такой крючок, да, о том вкладе, который он делает в окружающую среду, у тех людей, у которых уже есть достаточно средств, они начинают задумываться о том, какие они вклады оставляют в бытии, да, оставляют в социуме текущем.